Всем доброго утра, хорошего настроения, это «Утро Якутии», я Вероника Тамтосова. Сегодня мы бодро, стоя встречаем новый рабочий день, потому что совсем скоро к нам придет замечательный гость, который покажет множество полезных упражнений, которые помогут за новогодние праздники не набрать лишние килограммы, а также каждое утро начинать в хорошем настроении. Ну, а прямо сейчас спешу сообщить, какая у нас погода за окном, потому что многие еще собираются в школу или собирают кого-то в школу. Итак, в центральных районах сегодня минус 49, минус 44, в заречной группе 51, 47 ниже 0, в южных 39-23 градуса холода, в Вилюйской группе 41-39 ниже 0, в Нижнеленских минус 48, минус 44 градуса, в западных минус 40, минус 36, в Калмыцкой группе Улусов минус 48, минус 34 градуса, в Янских 50-30 ниже 0, на северо-западе минус 31, минус 28 градусов. В столице сегодня в 6 часов утра температура составила 46 градусов ниже 0, активный день с 1 по 5 класс, атмосферное давление 765 мм ртутного столба. Штиль. Сегодня днем в Якутске облачно, без осадков, ветер также отсутствует, а температура составит минус 48, минус 47 градусов. Ну а прямо сейчас от новостей о погоде переходим к новостям насущным. Какие последние новости к этому часу? Доброе утро, коллеги и зрители. Расскажу о самых заметных событиях к этому часу. Важные новости для мужчин и женщин, которым в 2026 году исполнится 60 и 55 лет. С 1 января в силу вступит закон, согласно которому ожидаемый период выплаты накопительной пенсии будет 270 месяцев. Получить ее смогут 152 тысячи россиян, а средний размер ежемесячного пособия составит около 1500 рублей. Кроме того, еще 705 тысяч граждан получат свои пенсионные накопления единовременной выплатой в размере 68 тысяч рублей. Во Владивостоке на луговом рынке готовится к открытию киоск с якутской продукцией. Данная инициатива принадлежит членам Общественного совета при постоянном представительстве республики по ДФО. Как отметил председатель Общественного совета Павел Самостаев, этот киоск должен поддержать республиканскую производительность в Приморском крае, а также будет представлять культуру Якутии с помощью продуктов. Поскольку здесь уже достаточно большое количество наших земляков, соответственно, чтобы, так сказать, не забывали свою продукцию. Более того, наша продукция, она экологически очень чистая. С другой стороны, поддерживаем наших республиканских производителей, увеличивая рынок сбыта. Таким образом, мы представляем культуру через продукты, то есть культуру Якутии через наши продукты якутские, которые, как я ранее сказал, экологически очень чистые и полезные для здоровья наших якутян, ну и не только якутян. В данном случае мы знакомим всех приморцев с нашей чистой полезной продукцией. Ну и всем сайгадил Лунан. Завершая юбилейный год, Нерюнгринская централизованная библиотечная система сделала своим землякам уникальный подарок – библиографический указатель «Дела и люди земли Нерюнгринской». Это хронологический свод ссылок на источники информации о жизни района за последние 5 лет. Публикации освещают все сферы жизни района. Указатель насчитывает 3400 записей. Составители, библиографы информационно-библиографического отдела работали над созданием указателя 2,5 года. Авторы надеются, что он станет настольной книгой для учащихся, студентов, учителей, занимающихся проектной деятельностью, краеведов, журналистов, музейных работников, всех, кто интересуется жизнью и историей Нерюнгринского района. Ценность таких изданий растет с года от года. То есть сейчас нам кажется, что те события, которые происходят сегодня, это обыденно, это просто обычный день. Но когда пройдет 5, 10, 15, 50 и 100 лет, нас с вами уже не будет, а эта информация останется. И тот, кто будет интересоваться, а что же было в Южной Якутии, что происходило в городе Нерюнгри, они откроют эти библиографические указатели и с легкостью найдут нужную информацию. В доме Аланхо, работающем при Центре духовности имени Семена и Сафрона Даниловых Горного Улуса, состоялась презентация книги-альбома «Мои захватывающие занятия» талантливого мастера по
корнепластики Валерия Дечковского «Сиенхарах». Здесь собраны более 100 образов Олонхо. Серия изделий «Манчары летит», посвященная играм Манчары. Панорамная композиция «Санитарные собаки в Великой Отечественной войне. История с фронта», посвященная 80-летию Победы. Книга-альбом вышла тиражом 100 экземпляров объемом 168 страниц. Поскольку фотографии цветные, каждое изделие очень хорошо рассказывает замысел и видение мастера. Мероприятие завершилось чествованием победителей фестиваля по созданию деревянных скульптур «Гармония с природой». Книга вышла тиражом 100 штук. Верстка, дизайн и печать книги мы работали вместе с типографией имени Гагарина. Фотографии на этом книге-альбоме были представлены нашей землячкой Саргаланой Александровой. В течение месяца она обработала фотографии для этого альбома. Для этого было снято около 200 штук. Добрый день! Сегодня мы хотим рассказать об улице Кулаковского, одной из главных улиц нашего города. Ее протяженность составляет около 2,5 километров. Она заканчивается на улице Чернышевского и начинается на улице Дежнева. Улица названа в честь Алексея Елисеевича Кулаковского, выдающегося якутского писателя, поэта и общественного деятеля, основоположника якутской литературы. Его труды внесли огромный вклад в развитие культуры и национального самопознания Якутии. Установленный памятник Кулаковскому напоминает нам о значении его наследия и вдохновляет будущие поколения. Название улицы менялось аж 6 раз, начиная с Логовой, Астраханцевской, улицы имени Ленина, улица Мира, 50 лет в ЛКСМ. И теперь она улица Кулаковского. Сегодня это оживленный центр, где сосредоточены учебные заведения, магазины, кафе и деловые центры. Здесь находятся учебные корпуса Северо-Восточного федерального университета, бульвар Учителя, сквер Амосова, а также музей Мамонта. По всей длине улицы расположено озеро Теплое, через которое перекинуты красивые пешеходные мосты, радующие глаз жителей города. Улица Кулаковского – одна из красивейших локаций города, создающих его уникальный облик. Если вы хотите почувствовать дух Якутска, то прогуляйтесь по этой улице, и вы поймете, что такое настоящая душа севера. Замечательная улица, прекрасная прогулка. Есть с чего начать утро, смотреться вокруг и посмотреть, какие же интересные улицы по пути следования на работу. Ну, вообще, в воздухе уже пахнет мандаринами и хвой. И 24 декабря – идеальный день, чтобы почувствовать связь времен. Ведь пока мы наряжаем елку, можно вспомнить, что в этот день в истории тоже происходило много знакового. Например, поднялся в небо гигант современной авиации легендарный Руслан. Или что в 1958 году была начата важная реформа школьного образования. А еще именно сегодня, в 1991 году, Россия заняла место СССР в ООН. Так что этот день соединяет в себе домашний уют, технологический прогресс и большую политику. Чем еще знаменательна дата 24 декабря, узнаем прямо сейчас. На календаре 24 декабря. По народному календарю Никонов день. На Руси говорили, Никон стоит у икон. В этот день люди молились святому, просили отогнать нечистую силу, которая кружила по земле метелями. Кроме того, люди верили, что святой Никон может даровать успокоение любой душе. В этот день также зажигали лампады и призывали солнце сойти на землю, вспыхнуть и отогнать нечистую силу. Этот день в истории. В 1653 году войско Богдана Хмельницкого нанесло поражение польской армии под Жванцем. В 1801 году Ричард Тревитик продемонстрировал первый паровой автомобиль. В 1943 началась Днепровско-Карпатская операция советских войск. В 1982 совершил первый полет самолет Ан-124 «Руслан». В этот день родились
Жан-Франсуа Шампольон, французский историк, ориенталист, основатель египтологии. Говард Хьюз, американский бизнесмен, первый в мире официальный миллиардер. Анатолий Равикович, советский и российский актер театра и кино, народный артист РСФСР. Леонид Филатов, советский и российский актер, режиссер, поэт, публицист, народный артист России. Ильхам Алиев, азербайджанский политик и государственный деятель, президент Азербайджана с 2003 года. Именины отмечают Викентий, Даниил, Емельян, Иван, Леонтий, Николай, Петр, Терентий. Но мы продолжаем рассказывать об интересном, и сегодня у нас очень интересная и очень серьезная тема. Вот смотрите, как хирургия оказывается внутри инфекционной больницы, и что может быть проще и важнее, чем вовремя и понятно ответить на страхи родителей. Сегодня поговорим об уникальном медицинском опыте, где бумажный буклет стал инструментом лечения, а человеческое объяснение победило на всероссийском конкурсе качества. Все это история нашей гости Мичеены Максимовой, лор-врача детской инфекционной больницы. Доброе утро. Доброе утро. Ну, для меня стало вот открытием, я никогда не задумывалась, что лор-врач, да, это все-таки лор-отделение, это, оказывается, хирургическое отделение. Расскажите немножко нашим зрителям, потому что я думаю, что они тоже об этом не все задумывались. Да. Дело в том, что в России чаще всего в инфекционных больницах нету профильного хирургического отделения, такое как наше, специализированное оториноларингологическое отделение в детской инфекционной больнице. Ну, мне кажется, большинство инфекционных заболеваний, они в том числе связаны с органами, которые лечит врач-лор, да? Да, как да. так получается? Вот наша больница, она такая уникальная. Мы все понимаем, что вот эти наши инфекционные заболевания, они могут быть еще и в наших лор-органах. Поэтому все наши лор-органы, когда бывает осложнения, да? Отиты, гайморит, они требуют срочного хирургического вмешательства. Ну, нам тогда очень всем повезло. Но вы создали еще, помимо того, что вы работаете в таком уникальном отделении, вы создали уникальный специальный информационный буклет для родителей. Что вообще вас к этому сподвигло? И сталкивались ли вы с тем, что страх перед неизвестным мешал лечению, и вот вмешательство вообще родителей в том, что им страшно, было значимее, чем позиция врача? Да, такое у нас было. Дело в том, что инфекционная больница — это вот какое-то страшное место, да? Мы представляем, что там какие-то очень опасные инфекции, и чаще всего вот дети, которые болеют нашими заболеваниями лор-органов, они обращаются поздно вечером, либо ночью. Родители, это, конечно, в это время испытывают большой стресс, тревогу, и нам необходимо найти к ним хороший подход, чтобы вместе с родителями, мы вместе, как большая команда, могли лечить данного пациента. Поэтому мы создали такие брошюры, можно сказать, информационные, которые нам помогают родителям и врачам донести информацию доступным языком до родителей. Можно вкратце, я думаю, что, к сожалению, с экрана не все видно, о чем эта брошюра? На данной брошюре у нас имеются множество брошюр по каждой операции. То есть у нас, допустим, вот операция шунтирования барабанной перепонки, да? Непонятно звучит, да. не медикам, да? Допустим, шунтирование барабанной перепонки, что вообще представляет себе эта операция, как она проводится, под масочным наркозом, допустим, да? Как проходит наркоз, как подготовиться к наркозу, и частые вопросы с ответами, которые снимают с нас необходимость постоянно объяснять. Да, все-таки есть. Сэкономить на этом время. И так получается по каждой операционному вмешательству. Да. Ну, очень интересно, что особенно в этих буклетах с точки зрения языка, то есть они написаны именно для пациентов? Да, они написаны доступным языком, не используется сложная медицинская какая-нибудь информация, сложные медицинские слова. И вот самое главное, что там разжеванная информация именно со стороны частые вопросы, да, ответы на эти вопросы, чтобы родитель уже в трезвом уме сам прочитал и сам понял эту информацию. Ну, получается, как небольшая инструкция. Да, все-таки есть. Как изменилось отношение родителей, насколько проще стало операционное вмешательство и получение согласия на него, когда появились такие буклеты? Да, это нам очень помогло, потому что все-таки, да, родители в большом стрессе. В моменте человек не понимает, да, слышит слова такие тяжелые, сложные, и данный буклет позволяет человеку понять и принять правильное решение, чтобы мы помогли ребенку
в ближайшее время. Ну, это здорово. Вот ваша такая простая инициатива, казалось бы, для повседневной работы, она очень высоко была оценена на всероссийском конкурсе. Скажите, как вы вообще попали на конкурс и что стало ключевым в оценке вот данных брошюр жюри? Но это очень интересная такая история. Дело в том, что после того, как мы сделали эти брошюрки, написали практическую работу, по которой выступали у нас здесь, в нашей республике, региональном конкурсе. И после того, как мы выступили, данную работу наши руководители отправили во всероссийский конкурс, и мы ничего не ожидали. Мы думали, отправили. А в конечном итоге мы прошли отборочный тур, выступили на финале, а затем нас пригласили в город, нашу столицу, город Москва, и мы, получается, получили награду, лауреат, такую номинацию, и мы были очень-очень рады, что наши труды так, можно сказать, оценили, что это не просто так, что данная простая вещь, она очень сильно помогает. И будет внедряться, я так понимаю, как опыт. Конечно, да. Как вы оцениваете вообще, насколько вот такие простые инициативы должны чаще попадать в конкурсы, чтобы получить распространение на всю Россию? Насколько это важно, вот такая, как получается, ваше повышение удовлетворенности? То есть это же важно, на самом деле, чтобы дети и родители получили не только качественную медицинскую помощь, но и осознание, что они получили ее вовремя и от людей, которые, правда, хотели им помочь. Да, ну вот то, что вот такие обычные вещи, они вот помогают нашей обыденной жизни, это очень важно. И такие вот мероприятия, они повышают как раз-таки нашу, можно сказать, осведомленность, это во-первых, да, и мы начинаем работать во благо наших маленьких пациентов, улучшая качество нашей медицинской помощи. Спасибо большое. Ну и, конечно, у нас предновогодние все равно эфиры. Да. Хочется, чтобы вы тоже несколько слов, тем более, что я думаю, что и вашим пациентам, которые вас видят, и родителям будет приятно услышать напутствие на следующий год. Я всех поздравляю с наступающим Новым годом. Самое главное, я бы вам пожелала это крепкого здоровья, чтобы вы никогда не знали, что такое болезни лор-органов. Спасибо большое за пожелания. Я думаю, что самое главное для вас, это чтобы у вас были хорошие пациенты и чтобы их было как можно меньше. Да, все-таки есть. Дорогие друзья, мы продолжаем. Сейчас мы продолжаем нашей постоянной рубрикой «Изучаем язык», продолжаем изучать родной, любимый якутский язык. И вот несколько таких простых, доступных уроков прямо сейчас мы продемонстрируем. Итекинен. Тема сегодняшнего урока – множественное число имен существительных. Итак, множественное число в якутском языке образуется путем добавления к основе слова аффиксов множественности. Тут важно выучить несколько правил. Правило номер 1. Если основа слова кончается на гласный звук или согласный звук «л», используем аффиксы «лар», «лер», «лор», «лер». Слушаем и повторяем. Кыл. Кыл. Кыллар. Звери. Кыллар. Эхе. Медведь. Эхе. Эхелер. Медведи. Эхелер. Ого. Ребенок. Ого. Оголор. Дети. Оголор. Бере. Волк. Бере. Берелер. Волки. Берелер. Молодец. Идем дальше. Правило номер 2. После звуков К, П, С, Х, Т следуют аффиксы тар, тер, тор, тер. Слушаем и повторяем. Ат. Ат. Лошадь. Аттар. Аттар. Лошади. Күлік. Күлік. Тень. Күліктер. Күліктер. От. От. Оттор. Оттор. Трава во множественном числе. Бөлөх. Бөлөх. Бөлөх.
Бөлөх. Группа. Бөлөхтөр. Бөлөхтөр. Группа. Группы, то есть. Правило номер 3. После звуков «ый», «р» следуют аффиксы «дар», «дер», «дор», «дер». Слушаем и повторяем. Байдар Байдар. – богатые. Эдердер Эдердер. – молодые. Котойдор Хотойдор. – орлы. Көтөрдөр Көтөрдөр. – птицы. Молодец, Аня. У тебя очень хорошо получается. Идем дальше. И последнее правило, номер 4. После звуков «н» и «н» следуют аффиксы «нар», «нер», «нор», «нер». Кымнар, Кимнар. кымнар – Кымнар. искры. Илимнер Илимнер. – сети. Ороннор Ороннор. – кровати. Бөдөңнөр Бөдөннөр. – крупные. Мы закончили с правилами, но, конечно же, как и во многих языках, бывают исключения из правил. Некоторые слова имеют особую форму множественного числа. Просто слушаем. Кыз – девочка, кыргыттар – девочки. Ол – мальчик, олаттар – мальчики. Барахсан – бедняжка-милашка, барахсаттар – бедняжки-милашки. Следует запомнить еще один нюанс. При указании определенного или приближенного количества предметов с помощью имен числительных или наречий имя существительное употребляется в единственном числе. Слушаем и повторяем. Үсого – Үсöhö. трое детей. Сюс үләхит – Сүз үләхит. 100 работников. Агыяхкус Ахыяхкус. – мало уток. Эльбэх үйренәтчи. Эльбэх Элбех. үйренәтчи. Иринәтчи. Много учеников. Итак, мы закончили. Сегодня узнали, как образуется множественное число имен существительных. Көрсөк кадери. Керсö хадери. Замечательный позитивный урок. Так что давайте изучать якутский язык вместе. Ну а прямо сейчас переходим к народным промыслам. Мастера из 8 стран и 30 регионов России собрались в Магадане для участия в 5-м международном фестивале «Косторезное искусство народов мира». Это организовали представители Магаданской областной организации Союза художников России. Самое масштабное в стране мероприятие, посвященное резьбе по кости. В рамках фестиваля в выставочном центре «Рында» открыли выставку с произведениями мастеров. Подробнее расскажет наша коллега. На холодной колымской земле гостей всегда встречают с теплом. В Магадане собрались мастера косторезного искусства из 30 регионов России и 8 стран мира, чтобы поучаствовать в международном фестивале «Косторезное искусство народов мира». Сегодня настоящий большой праздник. В Магадане у нас 5-й фестиваль. Такой маленький юбилей. И лично для меня это просто огромное событие в моей жизни. Все, кто приехал, это наши друзья отовсюду. И это люди, которые действительно посвятили свою жизнь косторезному искусству, посвятили свою жизнь творчеству. Я очень рад их всех видеть и приветствовать здесь у нас, на Магаданской земле. Во-первых, для нас большая честь, что самый большой, масштабный, грандиозный косторезный фестиваль проходит в нашем городе. А во-вторых, проходит в нашем культурно-выставочном центре «Рында». Ведь здесь вот такой старинный промысел, он отлично гармонирует с современным искусством. И согласен с каждым словом Константина Борисовича, что и дальше нас ждет большое развитие и большое будущее. В этом году впервые за время проведения фестиваля произведения мастеров собрали на большой выставке в центре «Рында». Здесь нет ограничений. Среди экспонатов предоставлены большая и малая скульптура, украшения и картины, анималистические формы, приближенные к народному промыслу, и композиции, созданные по академическим правилам. Мы видим, во-первых, и не только работы мастеров, которые мастера представили, мы видим, выставленные
коллекции, или экземпляры из частной коллекции. Выставка действительно настолько насыщенная. Разные мастера, разные школы, разные стили. И хочу еще раз подчеркнуть, что наши магаданские мастера выглядят очень и очень достойно. И на этой выставке, мы знаем, они ценятся в Российской Федерации и за рубежом наша работа. Для скульпторов и мастеров промысла этот фестиваль – возможность обменяться опытом, вдохновиться работами друг друга. Кайыргуль Казыбекова приехала в Магадан из Кыргызстана. Она создает украшения из стекла, которые оформляет металлами и костью. В фестивале она участвует во второй раз и отмечает, что работы других художников – это такой же большой источник вдохновения, как и сама природа. Меня пригласил Константин Борисович Кузьминых. Я была очень приятно удивлена приглашению. И я с удовольствием приехала показать свои изделия. Замечательный фестиваль, потому что с каждым годом больше экспозиций, больше мастеров участвует, потому что это такой серьезный уровень на самом деле. Идея фестиваля принадлежит Магаданской областной организации Союза художников России. Благодаря этому проекту Магадан стал настоящей столицей косторезного промысла России, сохраняющей традиции народов Севера и привносящей что-то новое в это направление. В Магаданском колледже искусств открыт курс «Косторезное мастерство», и на выставке студенты могут познакомиться с современными скульптурами. По долгу будущей профессии захотелось посмотреть на работы людей, которые относятся к косторезному искусству. Все работы очень впечатляющие. Их все, каждый подолгу хочется рассматривать. И лично мне больше нравятся какие-то более миниатюрные работы, которые вот очень такие детальные, маленькие. Но большие работы тоже хороши. Разные сюжеты, школы и техники. Выставка стала настоящим диалогом культур. Здесь можно узнать о мастерах и источниках их вдохновения. В рамках фестиваля в центре Рында также пройдут мастер-классы, творческие встречи и кинопоказы. Ну а прямо сейчас давайте окунемся в атмосферу настоящей новогодней сказки, где рождаются мечты, а дети своими талантами дарят зрителям настоящее волшебство. В нашем 24-м окошке адвент-календаря премьера балета «Новогодняя история любви» в исполнении юных артистов. Смотрите, как любовь к искусству помогла создать целый спектакль. В преддверии Нового года в Доме дружбы народов имени Кулаковского царит особая волшебная атмосфера. Здесь не просто готовятся к празднику, здесь творят сказку. На сцене долгожданная премьера – хореографический спектакль по мотивам «Щелкунчика». Сегодня мы присутствуем на замечательном событии. Сегодня театральный клуб «Позиция» и учащиеся школы номер 23 показывают балет «Щелкунчик». Из этих ребят, которые сегодня участвуют в этом спектакле, вырастут замечательные люди, не только артисты, но самые главные люди, потому что это жизнеутверждающий балет, который говорит о победе добра над злом. Сказка ожила благодаря студии классического танца «Позиция», которая уже 4 года раскрывает таланты юных артистов. Наша студия существует 4 года. За 4 года мы участвовали во многих конкурсах не только Якутска, но и России. Неоднократно в Москве занимали гран-при. В Благовещенске много участвовали, во Владивостоке. Также мы являемся участниками фестивалей, проводящихся в Китайской Народной Республике. Сегодня мы представили первую нашу большую работу «Новогодняя история любви» по мотивам сказки «Щелкунчик». Принимали участие 45 детей. Полгода упорных репетиций, сложные па, первые поддержки и бесконечная вера в своих воспитанников. И вот результат, который высоко оценили и коллеги, и самые важные зрители.
Я очень благодарен всем тем, кто пришел посмотреть нашу первую большую творческую работу. Это балет. Это целый балет для нашего коллектива. Это вообще что-то из ряда вон выходящее. На базе 23-й школы простых детишек и на базе, конечно, студии классического танца, позиция, мы сделали вот эту вещь. Мне кажется, она очень серьезная и очень интересная. Дети молодцы, все умницы, прекрасная руководительница. Так что я только хотел бы поблагодарить вас, и зрителей, и всех, тех, кто за нас болел. Сегодня мы действительно увидели очень интересный рассказ через хореографические композиции, танцы, где еще раз убеждаемся в том, что наши дети самые талантливые, самые яркие, самые творческие. А для юных артистов этот спектакль не просто выступление. Это первый большой шаг на сцену, преодолению страха и настоящая гордость. В студии классического танца «Позиции» я хожу уже 4 года. Мои руководители – это Винокурова Туяра Александровна и Афанасьевич Сергей Викторович. Мы делаем с моим партнером очень-очень-очень сложные поддержки. И мне очень понравился спектакль. Мы первый раз сделали не просто номер, а целое представление для вас. В целом этот спектакль – это очень большой труд. Но это очень сложный спектакль нам давался. Мы его делали полгода, ставили. И хотел бы поблагодарить моих руководителей Туяру Александровну и Сергея Викторовича. Некоторым из участников всего 10 лет. Для них это возможность не только станцевать, но и прожить историю своей героини и выразить свои эмоции. Меня зовут Спиридонова Амелия. Мне 10 лет. Учусь в 4 классе, в 23-й школе. Играла я Машеньку. Все, наверное, ее знают. По сути, ей очень понравился «Щелкунчик». Я очень благодарна своим руководителям, то, что они поставили не просто сказку, а целое волшебство. Мне очень понравилось там, где я выражала прям свои эмоции, там, где прям там надо что-то высказать. Прям это не сказка, это будто бы прям реальная жизнь. И это волшебство, сотворенное детьми и их наставниками, было по-настоящему оценено в зрительном зале, где среди гостей были самые любящие критики – родители. Сидя в зале, сразу скажу, очень гордился своими детьми. Представление выглядит очень профессионально. Прям не скажешь, что это выступали дети. В общем, очень горд за своих детей. Всех с наступающим Новым годом. Желаю удачи и всего самого хорошего в новом 2026 году. Новогодняя история любви завершилась, но любовь к искусству, к сцене, к своему делу остается с этими детьми. А для зрителей этот спектакль стал самым теплым и искренним предновогодним подарком. Ведь главное в этой истории не только сказочный сюжет, но и вера в талант, который, несомненно, есть в каждом ребенке. Милона Полушкина, Ниргун Старостин, Якутск. Ну, как можно не влюбиться в такие кадры, да, где дети искренне говорят, что они настолько воплощают в своих ролях эмоции, передают свои чувства, отношения к творчеству. Ну, мне кажется, смотреть было потрясающе не только для родителей, но и для любого зрителя. Будем надеяться, юные таланты скоро продемонстрируют данную постановку для широкой публики. Ну, вообще нужно любить то, чем ты занимаешься, в том числе и утро тоже нужно любить. Чувствуете, как новый день наполнен возможностями и какой энергией, если даже дети вот так себя реализуют? Почему вы не можете просто проснуться и реализовать свой день? А на самом деле можете, но чтобы эти возможности схватить, нужна бодрость и отличное настроение. И у нас для вас есть самый действенный рецепт – утренняя зарядка. И сегодня ее для вас проведут необычные тренеры, у которых есть энергия, улыбки и хорошее настроение. Тоже дети. Продолжаем наше утро с детьми. Всем доброе утро! Сегодня мы с вами сделаем танцевальную разминку. Начинаем с головы. Руки на пояс и 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Наклоны головы в бок. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8. И 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ручки, плечи вверх и вниз. И 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. И 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Теперь также, только быстрее. И 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Закончили. Ноги на ширине плеч. И 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Закончили. Делаем руки вверх. И 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Делаем наклоны. И 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Теперь делаем скручивание. И переходим с ноги на ногу. Ноги вместе, ручки на пояс, крутим тазом. И 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Поменяли. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Шагаем на месте. И 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ноги выше. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Закончили. Танцуем таймстеп на месте. 1, 2, 3. Ча-ча. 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 1, 2, 3. Танцуем обычный таймстеп. И ча-ча. 1, 2, 3. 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 Танцуем основной ход. Ча-ча. 1, 2, 3. Ча-ча. 1, 2, 3. Ча-ча. 1, 2, 3. Ча-ча. 1, 2, 3. Всем хорошего дня. Начинайте утро с зарядки. Да, обязательно начинайте утро с зарядки и хорошего настроения, тем более такая новогодняя у нас получилась зарядка. Ну, вот хочется поговорить о новогодних каникулах, которые, время, когда рутина отступает, а график тренировок часто оказывается под угрозой. Как оставаться в тонусе, не превращая праздник в череду спортивных подвигов и вернуться к режиму с новыми силами? Об этом поговорим с Викторией Волгиной, фитнес-тренером. Виктория, здравствуйте. Доброе утро. Сегодня мы видим вас не на экране, что очень приятно. Итак, начнем, наверное, что новогодние каникулы – это всегда такой стресс для организма. Мы много кушаем, мало двигаемся. И поздно засыпаем, да? Вот какие простые физические практики, например, там, дыхательные практики, еще какие-то можно выполнять, чтобы это не было стрессом, но в то же время давало силы, бодрость и как-то сохраняло нас в тонусе, несмотря на каникулы. Да, я советую после новогодней ночи использовать дыхательную практику именно для того, чтобы запустить наш организм. Первое упражнение – это дыхание именно животом, да? Можно ладошки положить на живот, сделать глубокий вдох животом, и медленно выдох. Вдох животом, выдох. И еще раз вдох, выдох. Затем мы положим руки на грудной отдел и подышим именно грудью. Вдох, выдох, вдох, выдох. И еще раз вдох, выдох. Это мы как бы разработали нашу диафрагму. Да? Далее, для того, чтобы запустить лимфатическую систему, особенно после застолья, да, я советую попрыгать на месте 100 прыжков.
просто прыгаем 100 раз, да. Ну, мы с вами попрыгаем 10 раз сегодня, 10, 9, Так, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Отлично. И небольшое силовое упражнение, да, это присед на месте. Мы делаем вдох, присели, и на выдохе дополнили разворот корпусом. Вдох, выдох, вдох, выдох, да. Тоже повторить буквально 15 раз, этого будет достаточно для того, чтобы запустить наш организм после новогодней ночи. Думаю, на этом остановимся. Ну, достаточно, вроде как будто бы легко. Да, этого достаточно. Я же чтобы не- подготовилась, видите, без каблуков, чтобы было удобно. Но новогодние каникулы — время, когда не хочется тратить много времени на тренировки, да. Вот этот комплекс можно выполнить, в общем-то, каждое утро. А Да. что еще, какие есть варианты, которые могут поддержать организм в тонусе? Вот такая какая-то зарядка, очень непродолжительная, но очень эффективная. Я очень люблю проводить именно зарядки, подключать все группы мышц. Да? Достаточно такое более банальное и легкое упражнение — это выпады на месте. Да? Выпады, шаг делаем вперед, выпад, да? 15 повторений на одну ножку. Наше колено, когда мы делаем выпад, должно быть 90 градусов, да? Спинка ровная. 15 повторений на одну ножку, и далее мы меняем осторожно. 15 повторений на вторую ножку. Оказывается, это не так просто. Да, здесь нагружается полностью бицепс бедра, задняя поверхность бедра и ягодичная область. И также я люблю упражнение, оно силовое и еще с кардионагрузкой. Да? Это присед на месте и выпрыгивание вверх. Да, Это тоже сложно даже не сделать. 15 повторений. Да, не очень-то легко. 15 повторений будет достаточно. Ну, я уже так подзапухалась, Виктория спокойно делает. Так что имейте в виду, нужно так настроиться. И еще одно упражнение для нагрузки наших рук, а именно дельтовидных мышц. Можно использовать бутылочки с водой, да, и выполним махи в сторону. Тут планшет можно пока использовать. Да, можно планшет. Тоже буквально 15 повторений, 3 подхода, этого будет достаточно. Ну, вообще, как вы мотивируете себя на тренировке? Потому что вы соблюдаете, я уверена, режим даже в празднике. Вот как вам удается мотивировать себя и семью на активность в праздничные дни? Вообще, в праздничные дни, да, я советую исключить слово «тренировка», а добавить такую фразу, как «движение – это жизнь», и мне кажется, она более мотивирующая и бодрит. И в праздничные дни сделать какие-то семейные, такие, я бы сказала, веселые старты, наверное, да, чтобы у нас была бытовая активность, чтобы исключить гиподинамию. То есть можно сходить на каток, да, кто больше там накатает километраж, сходить в бассейн, кто больше проплывет, да, такая вроде бы все в роли игры сделать, да, даже дома. Дополнить бытовой активностью, кто больше нашагает за весь день шагов. Ну да, тоже интересно. Можно убираться, да, и более как-то так, в соревновательной форме. Вот. Но есть ли какая-то критическая такая отметка, когда, вот, допустим, 5 дней не тренируешься, и это уже глобально для здоровья? То есть если человек привык к регулярным нагрузкам, вот есть ли период, когда нужно отдохнуть, наоборот, взять какую-то паузу, да, тренировок, и сколько должна длиться адекватная пауза, чтобы не нанести вред здоровью и легче было возвращаться к тренировкам? Ну, как показывает практика, да, то, что до 10 дней перерыва это даже сказывается как-то с пользой на организм, потому что происходит как бы и психоэмоциональная разгрузка, и у нас отдыхает и мышечная система, и суставной аппарат, и связочный аппарат, да, и, соответственно, если мы в течение 10 дней восстановим тренировочный процесс, мы, наоборот, увидим положительную реакцию организма. Но если мы уже сделаем перерыв от 2 недель и больше, соответственно, мы уже увидим по нашему телу, как теряется тонус и выносливость. И когда мы начинаем восстанавливать тренировочный процесс, это уже психологически немного тяжело, и как бы внутри появляется голос: да зачем мне это надо? Я не хочу, мне лень, да? Поэтому до 10 дней я считаю, что это самый оптимальный перерыв. Ну вот если так произошло, там мы все взрослые люди, очень иногда бывает тяжело собраться, то есть большая нагрузка перед Новым годом, да, и вот получилось, что где-то с начала новогодних праздничных дней и, получается, далее там до конца января не получается заниматься, ну, по каким-то тем или иным причинам. Как вернуться в нормальный график?
Я советую не возвращаться сразу в график так, как мы тренировались до праздников, допустим, да, до перерыва. То есть не выкладываться в первые дни тренировок после восстановления на все 100%, снизить физическую нагрузку на 30-40%, да, и постепенно в течение 2 недель нарастать, наращивать, да, увеличивать веса, увеличивать нагрузку, чтобы, опять же, у нас не произошло в организме выгорание и отвращение к спорту. Если мы это сделаем постепенно и будем уходить после тренировки бодры и веселы, значит, все правильно, мы восстанавливаемся адекватно. Если мы во время тренировки чувствуем сильную усталость и отвращение к тренажерам, к упражнениям, значит, это мы уже что-то выполняем неверно. Есть ли резон все-таки привлечь профессионалов? То есть сейчас очень много программ, которые отслеживают состояние организма, очень много фитнес-программ, где тренеры советуют. Да? Вот как человеку, который, допустим, только начал свой спортивный путь, легче вернуться после праздников вот с помощью профессионалов? Именно приложений? Да. Ну, вообще советую начать с бытовой активности. Да? У нас в телефоне встроен шагомер. Потихонечку отслеживать оттуда, чтобы именно увеличить выносливость в организме. Соответственно, также мы можем следить за пульсом. Если пульс уже превышает больше 120 во время тренировки, то нужно делать побольше перерыва во время упражнений. То есть именно восстановить дыхательную систему, да, не нагружать. Если у нас тоже поднимается высокое давление или начинает тошнить во время тренировки, кстати, это очень часто, да, когда человек вообще не знаком с залом, не знаком с физическими упражнениями, начинает сразу выполнять какие-то тяжелые упражнения, и ему тошно становится. Да? Соответственно, мы должны наблюдать за этой динамикой, за давлением, за пульсом и делать больше отдыха. Спасибо большое, Виктория. Вас с наступающим Новым годом. Спасибо. Я уверена, что у вас все пойдет активно. Ну и будем надеяться, что наши телезрители Всех с воспользуются наступающим Новым советами. Дорогие друзья, вам знакомо ощущение, когда после плотного ужина думаешь: ой, сейчас бы таблетку от совести, потому что переедаешь. Мы часто слышим страшное слово холестерин, но редко понимаем, как держать его под контролем без радикальных мер. А достаточно скорректировать несколько привычек, что-то добавить в меню, что-то убрать из сидячего дня и на что обратить внимание в анализах. Простые ответы на сложные вопросы в нашей постоянной рубрике «Мой доктор». Доброе утро! Повышенный уровень холестерина – это важный фактор риска развития сердечно-сосудистых заболеваний, таких как инфаркт или инсульт. Поэтому очень важно своевременно реагировать и предпринимать меры. В настоящее время работает национальная программа диспансеризации, периодические медицинские осмотры, во время которых буквально за пару часов в назначенное время можно пройти медосмотр по всем основным параметрам организма. Первое самое – это необходимо обратиться к участковому врачу. Врач проведет все необходимые обследования и определит, какие показатели холестерина превышают норму, и подскажет индивидуальный план действий. В большинстве случаев рекомендации включают изменение образа жизни. Это диета. Необходимо уменьшить чрезмерное потребление насыщенных жиров. Это жирное мясо, сливочное масло, выпечка. Избегайте обязательно фастфуда. Вместо этого включайте в рацион побольше постного мяса, овощей, фруктов, круп, рыбы, орехов, богатых полезными жирами. Обязательно физическая активность. Регулярно занимайтесь физической культурой. Подойдет умеренная ходьба, плавание, велосипедные прогулки или любые умеренные физические упражнения по 30-45 минут в день. Все эти простые ежедневные упражнения помогают снизить уровень холестерина. Обязателен контроль массы тела. Избыточный вес увеличивает риск повышения холестерина. Потеря даже нескольких килограммов положительно скажется на уровне липидов в крови. Отказ от курения, умеренное потребление алкоголя – эти факторы также влияют на состояние сосудов и уровень холестерина. Иногда врач может назначить медикаменты, это статиновые препараты, если изменение образа жизни не дает достаточно хорошего результата или уровень холестерина очень высокий.
Самое важное – не заниматься самолечением, а регулярно проходить обследование и следовать рекомендациям специалистов. Контроль и профилактика помогают снизить риск серьезных заболеваний и сохранить здоровье на долгие годы. Будьте здоровы! Наша постоянная рубрика дает правильные и хорошие советы. Будьте внимательны, осторожны, особенно в предпраздничные дни, потому что в активности, в спешке мы иногда забываем о своем здоровье, забываем себя беречь, поэтому берегите себя и своих близких. Не забываем, что нужно правильно составить меню для каждого родственника, для каждого гостя, кто придет, не забывая о хронических заболеваниях. Да? Поэтому следим, что мы кушаем, следим, как мы готовимся, и ни в коем случае не переживаем. Стресс – это самое вредное, что может быть. Поэтому всем здоровья. Ну, а прямо сейчас мы спешим поделиться последними новостями. Мы продолжаем рассказывать о самых заметных событиях этого утра. Квартиры продолжают привлекать всеобщее внимание. За ноябрь этого года спрос на новостройки в городах-миллионниках увеличился на более чем 38%, а в общем по России на 44%. Такие данные специалисты объясняют стабильным ростом цен на первичное жилье. Так, покупатели, ранее ожидавшие стабилизации рынка, сейчас готовы к сделкам. Также немаловажную роль сыграли грядущие изменения в сфере ипотеки. Напомним, что с 1 февраля 2026 года на одну семью можно будет оформить один льготный кредит. В Мирнинском районе зафиксирован рост заболеваемости ОРВИ. В связи с ухудшением эпидемиологической обстановки введены временные ограничения на посещение массовых мероприятий. В частности, вход на все мероприятия для зрителей младше 18 лет временно невозможен. В образовательных учреждениях района также приняты дополнительные меры предосторожности. В школах введены укороченные уроки, теперь школьники учатся по 30 минут. Кроме того, усилен контроль за соблюдением санитарно-гигиенических норм в школах. С 48-й недели эпидсезона начался подъем заболеваемости. В еженедельном режиме мы мониторили заболеваемость. И на 50-ю неделю у нас был такой высокий прирост заболеваемости. Было проведено заседание санитарно-противоэпидемической комиссии. На этой неделе мы продлили запрет на доп. Образование, на секции и кружки по 29 декабря. Нюрбинская центральная районная больница ежегодно участвует в создании и тиражировании новой модели организации медицинской помощи. Одним из реализуемых проектов в этом году является совершенствование исследований при хронических гастритах и при повышении онкомаркеров, специфичных к ЗНО желудка. Цель – повышение доли пациентов, выявляемых на ранних стадиях злокачественного образования желудка. Текущий показатель по Нюрбинскому району составил в начале года 40%. Организовали сегодня акцию на выявление хеликобактера пилори в кале и на определение пепсиногена первого и второго типа в крови. Мы пригласили больных, состоящих на диспансерном наблюдении у участковых терапевтов города Нюрба и Настягов Нюрбинского района, и взяли анализы крови на ИФА, на пепсиноген первого и второго типа. Амгинский улус присоединяется к ежегодной благотворительной акции «Елка добра». В преддверии новогодних праздников наступает важное и волшебное время, когда каждый взрослый может почувствовать себя Дедом Морозом или Снегурочкой и помочь исполнить желания детей. Так, ежегодная республиканская благотворительная акция «Елка добра» в Амгинском улусе стартовала с 1 декабря. Уже 4-й год особенностью акции является то, что каждый желающий может исполнить желания детей мобилизованных и участников специальной операции, чьи отцы и братья защищают Родину. В этом году новогодние подарки получат 290 детей. Мы с удовольствием принимаем участие. Это для нас ценно, это для нас в удовольствие. Самое главное – это подарить радость детям. Выполняешь роль Деда Мороза.
Наша организация подарок сделала 6 детям. Участвовали наши заведующие отделением, наш заместитель руководителя. Вот все активно приняли участие. Такими были новости к этому часу. Ну а я с вами прощаюсь. Всего хорошего и встретимся в эфире. Всем еще раз хорошего предновогоднего настроения. Ну а прямо сейчас ловите волну ностальгии и готовьтесь получить билеты за правильные ответы. Легендарная шоу-группа «Доктор Ватсон» готовит дать грандиозный юбилейный концерт «Золотые хиты» на бис 5 января в цирке. А мы дарим вам шанс попасть на это шоу абсолютно бесплатно. Итак, билеты вручаем тем, кто правильно ответит в нашем телеграм-канале на вопросы. Все подробности там. А чтобы вы настроились на музыкальную волну, вот вопрос для того, чтобы выиграть билеты. Как первоначально называлась группа «Доктор Ватсон»? Желаем всем удачи, пишите свои ответы в телеграм-канале под вопросом. Правильный ответ озвучат уже сегодня вечером, так же, как и счастливчиков, которым подарим билеты. Всем хорошего настроения, до завтра!